Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем общаетесь? Да вот, знаете, общаюсь, общаюсь по поводу окончания русско-украинской войны. Какой войны? Русско-украинской. Что это за русско-украинская? впервые такой термин слышу? Ну, может, я его придумал сам. Ну, не знаю, вот, ну, конфликт между так. русскими и украинскими. А конфликт между бурятами и украинцами есть? Между бурятами и украинцами нет такого конфликта. Буряты не принимают участие в войне, а также Бурятия, которая входит в состав Российской Федерации, не является участником вот этой войны. Бурятия, Бурятия, как государство, такого государства нет. А что такое Бурятия? Это республика. Она берет участие в войне? Конечно. Так это получается украинско-бурятская война? Нет, Бурятия это субъект, субъект федерации. Какой федерации? Да. Какой Но, федерации? Тема... Какой ну смотрите, Московская область это тоже субъект федерации. Какой федерации? Бурятия. Я не могу понять, Бурятия это часть федерации какой? Российской федерации. Так конфликт наверное российско-украинский, а не русско-украинский? Потому что государство называется Россия. То есть Украину российский или российско-украинский конфликт? Да. да. А, при чем государство... здесь, а при чем здесь русские? Русские, ну потому что русские составляют 80% населения России. То есть а это... Понял. А большинство погибших как раз таки из Кавказа. В связи чего мы можем определить, что это кавказско-украинская война. Я бы не сказал, что большинство оказаны погибших. Я правильно понимаю, что конфликт идет между Российской Федерацией и Украиной. А откуда у вас такая статистика по поводу погибших? Слушайте, вот BBC, ссылаясь на аналитиков, которые анализировали социальные сети родственников российских военнослужащих, которые погибли, собрали большущую базу данных, количество людей, которые со стороны Российской Федерации погибло. Большинство были из самых бедных регионов, Ингушатия на Кавказе, а также Бурятия. Это, это вас в или? Вы мне задали вопрос, на который я вам ответил. Но, ответьте лучше вы, скажите правду из какого региона Российской Федерации большинство погибает на войне против Украины? Из какого региона Российской Федерации? Ну, ну не, я не могу вам сказать. Потому что, ну, вот смотрите, я, я mm -hmm. живу в городе Ярославле. Да, такой, Я вот. был когда-то у вас в Ярославле, в 2019 mm -hmm. году. Вот, смотрите, я ну, вот, езжу ну, два раза в год посетить могилу моих предков да, там, на кладбище. И смотрю, как вот новые могилки появляются. Да. И вот, ну, вот нет такого, чтобы там прямо, да, там есть новые, там, где, где ä, похоронены воины, вот эти современные, да, вот, конфликты, там стоят флаги, но там 3-4 могилы, вот, вот я увидел на кладбище, больше их нету. Все, ну там 5-5, ну это, это максимум, максимум в нашем городе. Вот. Вот. Но ну, я могу вам сказать, за мой город. Я не знаю, где-то можете там, там сотни умирают. У нас 3-4 человека с нашего города Смотрите, вы говорите, что я там заблуждаюсь в понятиях. Я ссылаюсь вам на какой-то ресурс, который подтверждает это. То есть есть. А, а Вы я вам утверждаете, сказать, что каком... я заблуждаюсь? Тогда я вам задаю вопрос как человеку просвещенному: ну, в каком регионе в России большинство погибло? Я не знаю, я не знаю. Я знаю, что, что в нашем происходит. регионе, ну погиб, ну погиб, люди погибают, конечно. Но их там, ну, там, ну, черт, два, погибло. Я вам Не отвечу, знаю. почему так происходит. Смотрите, я просто вот, когда начал с вами общаться, проверил статистику. Значит, на территории Российской Федерации 1120 городов. На территории Украины 400 городов. На территории Нет. Российской Федерации 153 157 населенных пунктов. На территории Украины 28 794. Вот. Поэтому если мы будем с вами пытаться определить по кладбищам, я вам могу сказать с точностью, что на одном кладбище в любом поселке Украины намного больше будет э, лежать наших воинов, которые погибли, чем на одном кладбище среди 150 вот этих, сколько там я сказал, среди 153 тысяч деревень на России. Потому что если в одном поселке в Украине похоронено 20 человек на кладбище, а в России в одном 10, это не говорит о том, что в Украине большинство погибло. Это говорит нет, нет, не о том, нет, что Российская нет. Федерация территориально очень большущая, намного больше, больше Украины, и там намного больше городов и поселков. Вот нет, именно нет, поэтому нет, я ссылаюсь нет, на нет, расследование. Вы знаете, вот насчет территории так, так нельзя... Государством российской по территории, потому что у нас есть территории, где там э, живет один человек на 100 квадратных километров. Я об этом Но говорю. Я... У нас также есть такие поселки, где живет пять человек или 10, или один человек. А, а, у нас, а у нас есть вот, посмотри, возьмите Сибирь, например, да. Там, там вообще никто не живет. Там вообще там, там просто там нет людей вообще. Третий город по величине в Российской Федерации город Новосибирск. Как Новосибирск, Екатеринбург, да, ну там есть такие. Абакан. Это Абакан, Абакан город, есть. Абакан город, да, да, ну все. это города, это города. А посмотрите территории вокруг них, например. Я же вам о чем говорю, что в Украине этих поселков 28 тысяч, а в России 153 тысячи. О основная плотность населения в России находится в Москве, ну примерно там в, этом, в европейской там 10 части процентов от населения проживает в городе Киев, проживает около 15% процентов не подождите, каких около 7 процентов от населения. Да. И Еще вам хочу ну, сказать то, что вот я вот видел украинские кладбища, когда стоят просто поле засеянное вот это. Да, вот это с украинскими флагами там его конца и края нет в россии такого нет я Он же не вам найдет... объяснил почему потому да. что потому да. что если да. смотрите потому да. что если в каком-то если в каком-то населенном пункте на кладбище например в каком-то населенном пункте в котором проживает 8000 человек с них вот этих 8 тысяч погибло 50 человек. Их будут хранить в этом населенном пункте. Вследствие да, чего, когда какой-то человек заходит на кладбище, он может увидеть масштабы. Вот. Но у нас этих населенных пунктов там 28 тысяч, а в России 153 тысячи. Вследствие чего в Российской Федерации, если мобилизируют с каждого населенного пункта по одному человеку, умрет лишь один человек в одном населенном пункте. И если человек зайдет на кладбище, он увидит лишь одну могилу погибшего российского военнослужащего. Но, но сейчас мы с вами пытаемся обсудить тот факт, который сейчас можно обсудить, потому что есть подтверждение. Вот по, вашим, по вашей информации, как вы думаете, сколько человек погибло со стороны Российской Федерации? Я не знаю. А я вам скажу сейчас. Это то, что подтверждается. Социальными сети, сетями родственников это не может, это погибших. Не это, смотрите, ну, вы говорите невозможно, я ссылаюсь на те организации, которые занимаются анализом. То есть они анализируют. Вот, смотрите, последняя информация, которая была опубликована, сколько получается, 4 минуты назад. Тимур Ху... количество погибших, подтвержденных в социальных сетях, 62 710 человек. На Сахалине, Фонд защитники Отечества помо... помог получить выплаты вдвое, а вд... вдове погибшего на своего бойца. И называют его фамилию. То есть это подтверждение того, что этот человек погиб. И вот эти организации вот так вот анализируют. То есть вы можете да. сколько хотите рассказывать о том, что у нас есть погибшие. Я это понимаю и знаю, что их много. Вот, потому что я также вижу эти фото и видео. Но вы никак не можете понять тот факт, что у вас 153 тысячи населенных пунктов, а у нас 28. И масштаб погибших в Украине будет выглядеть намного больше. Это если привести вам пример, берем Но один, город, вы... в Укра... берем вы... один вы... город в Украине, где живет тысяча человек, вот, и погибло 50, больше кладбище. И берем... И берем Хорошо. в России тысячу, ой, тысячу таких населенных пунктов, где в каждом городе проживает по там, 100 человек. Хорошо. В одном Давайте. населенном пункте Давайте. будет Давайте. кладбище Давайте. на одного человека. Масштабы Давайте. совсем другие. По-другому под, под этот вопрос посмотрим. Давайте. Я подтверждаю свои слова подсчетом счетом ваших погибших. Смотри, дело в том, что в России люди идут э, на эту войну добровольцами. А в Украине людей х... на улицах и. Отвечу вам, почему так, да? почему так происходит. Когда это происходило на территории Российской Федерации во время, во время частичной мобилизации, эта ситуация да. происходила так же. Вот потому что власти всегда будут призывать народ идти а воевать, если идут боевые действия. Государство. Любое государство демократическое до момента, пока не началась война, демократия уходит на второй план. Но, но мы, люд, продолжим, люд, мы продолжим, люд, мы продолжим, мы, продолжим. мы продолжим. У вас люди бежали из России, лишь 800 тысяч военнообязанных убежали и не вернулись. Не говорю да. за тех людей, которые просто испугались, но их даже не должны были призывать. Я не говорю а почему, вам сейчас Я вам отвечу, почему люди в Украине не стремятся бежать, записываться и быть добровольцами. Так как украинский, приходит, да? так как украинский по, по, народ, я же вам отвечаю, так как украинский народ, намного да. российского народ да. народа, так как в Украине да. не работает настолько большущая пропаганда вот этого идти <звы> до конца и так далее. Так как в Украине да. люди умеют зарабатывать, и у, и у них нет желания идти и гасить кредиты на войне, в России эта ситуация совсем обращается в и сторону. На начале разговора я вам ответил, что большинство погибших из Ингушетии и Башкирии. По данным Росстата, я закончу, по данным Росстата, самые бедные регионы, вот я беру десятку самых нижних, в них входит ингушатия, которая самая бедная. И входит также Башкирия. Вот. Продолжаем, дальше. Продолжаем дальше. Почему же россияне записываются и идут воевать? Отвечаю вам. Почему же россияне идут воевать? Как башки, в Башкирии как были, вы посмотрите, как города в. Башкирии россияне будут. идут воевать. Я вам отвечаю. Нет, Давайте вы, я закончу, вы, а вы будете вы, говорить. 50 вы, вы, миллионов вы, граждан Российской Федерации вы, имеют вы, один или больше кредитов. С этих 50 миллионов, 28 миллионов имеют три кредита. С этих 50 миллионов, 16 миллионов граждан Российской Федерации не платят за свои кредиты, так как у них нет денег. Их когда? Ноль кредитов. И Ноль. когда она россиян стоит, не она стоит, может выплатить что, 80 тысяч что, рублей кредита потому за телевизор, потому что, что он получает в каком-то как за*** деревне 16 тысяч рублей, а этих денег ему хватает лишь на то, чтобы прожить, выпить пи*** перед телевизором, у него появляется возможность стать миллионером, за... поиграть в телевизор, русскую автомобиль рулетку и он идет на войну, а когда он попадает в плен, ему задают вопрос, а зачем ты пошел? Он говорит, а мне нужно было кредиты закрыть, потому что я не смел этих денег заработать в России. Я вам отвечаю, почему такая мотивация в России и почему такая мотивация в Украине. Совсем два разных народа, у которых есть свои Какие-то личные критерии выбора своего ой, личного ой, выбора. Теперь и теперь то, как теперь они теперь на это смотрят. Это. Я да. ответил. Теперь можете говорить. Да, могу я сказать. Смотри, что такое кредит. Я тебе отвечу. Молодая семья, да, предположим, угу. им ну, поженились, муж и жена, да, там нов, нов, создали новую семью. Им уже где-то жить. Государство предоставить ипотеку. Это кредит государственный. Там по 3% дает. То есть им дают государство деньги на покупку квартиры. Дальше им дают государство на покупку автомобиля. То есть они уже имеют собственное жилье и собственный автомобиль. Ну, им приходится, конечно, выплачивать это деньги. Ну, своих западных плат, ничего не поделать. Но они уже это имеют. Ты понимаешь? У них есть собственное жилье и собственный автомобиль. Отвечаю вам. Среди 50... это, это, это такая же система, как во всем мире действует. Среди, это в Америке также. Среди 50 миллионов граждан Российской Федерации, которые, у которых есть кредит, лишь 8 миллионов это ипотека. А другие деньги это займы. У банка кредит, рассрочка. Или же в частных каких-то филиалах финансовых. И нет, когда нет, у нет, него вы... нет денег, что? нет не нет, а это... А Откуда, Это информация откуда? Центрального банка Российской Федерации. Статистика за 30 откуда? октября 2023 год. Откуда? Откуда? откуда статистика? Давайте, давайте я проверю. Давайте, берите, гуглите, вы с компьютера сидите, пишите. Центральный банк Российской Федерации, россияне и кредит. Пишите, давайте. На 30 октября 2023 год 47 миллионов 900 тысяч граждан Российской Федерации имеют кредит. 50. Ну пускай я соврал не 50, а 47 948. Я соврал на 2 миллиона. Это об этом пишет. Центральный банк пишет об этом. С них 16 миллионов. С них 16 миллионов не платят за кредиты, потому что нету денег. Хорошо, вот захотите автомобиль купить, вам кредит дадут в и, Украине. Слушайте, в кредит я точно автомобиль никогда не буду брать. Кредит ⁇ это вещь, на которой зарабатывает банк. Но не всегда может заработать человек. Потому что покупая автомобиль в кредит, человек, во-первых, совершает риск. Автомобиль может разбиться. Да, да, и кажется, автомобиль подешевеет в будущем. Вследствие чего? Человек даже продать его Хорошо. не сумеет, потому что в кредите четко написано. Хорошо. До выплаты ты не можешь Хорошо. его продавать. Смотрите, единственный. Единственное, где квартиру? можно действительно что-то взять, это ипотека на квартиру. Потому что недвижимость ежегодно дорожает. Как, как, как вы можете купить автомобиль тогда без кредита? За, за денежку. Я же работаю. Хорошо, будете копить. Могу копить, почему нет? А сколько, а сколько лет вам нужно? 2-3 года нужно мне поработать, чтобы купить автомобиль. За зарплату, ну, которая у меня на данный Ставь. момент. Что вы говорите? Ну вот, хороший автомобиль хотите купить. И вам он нужен сейчас. Если мне нужен а сейчас чем... автомобиль, я делаю очень просто. Я беру автомобиль на месяц в прокат. 20% от моей зарплаты. Стоимость аренды плюс бензин. Ой, Еще раз Ладно. вам говорю: россияне, которые попадают в плен, они а, говорят а все до одного, ли? что они добровольцы а, и вы... добровольно пошли служить, потому вы... что нужно закрыть кредит. Вы в какой стране живете? Вопрос. Нет. Город Краматорск, Догенская область, Украина. В Украине вы можете вот так это все... Вы фантастические вещи расскажете. Украине могу... сейчас сам осталось... Что я могу говорить так открыто? Вы о чем? Я не могу понять. То есть вы хотите сказать, что вы, вы придете в банк и там вам дадут какие-то деньги там, на покупку автомобиля в Украине? Да вы слышите меня или нет? Я не собираюсь брать автомобиль в кредит. Я говорю вам, что в Украине есть возможность арендовать автомобиль на месяц, на два. арендовать... В Украине вы можете арендовать автомобиль. А вы не можете в России? Вы же в России то, то же самое можете делать. В России можно, в Украине я не верю, что можно взять и в аренду автомобиль. Его же угонят на второй день. автомобиль. Давайте Украина сейчас же посмотрим, сколько, же... сколько автомобилей <звучит> авто Угнали в России. Смотрим. Так за 2022 год угнали 11600 600 автомобилей по всей территории Российской Федерации. В Украине, в Украине Корширин, существует, что ли? Да, можете вписать. Коршарин Киев, Коршарин Львов, Коршарин Хари фантастика какая-то. Вы мне рассказываете сказку.